Привет, народ! Поздравляю вас всех с новым 2018 годом. Я не знаю, вам слышно меня или нет, но, в общем, пусть 2018 будет больше, удачнее, лучше, здоровее, чем 2017. Всех целую!
Ну что, ребята, отгремели фейерверк, и мы возвращаемся домой. Безумно красивый фейерверк в Абу-Даби. Смотрите, что на мне надето. Я, конечно, ну такая, наверное, не самая веселая. Я в черном, но у меня есть кошарик прыгает. То есть я такая черно-блестящая. Я уже переобула тапочки. Вот такое у меня черное бархатное кимоно. Надеюсь, что 2018 правда станет для вас хорошим годом. Спасибо большое, что смотрите меня. Мне очень приятно. Даете мне очень много стимула продолжать делать хотя бы что-то в моей жизни, чем-то заниматься. Ну вот. Ладно. Всех целую. Увидимся с вами уже в этом году, 2018. Хороших вам всем праздников. И счастливого Рождества тоже.